Я как бы, длительное время находился на лечении. Я наблюдал только в интернете информацию. И все мы ждали, я один из пострадавших, да, раненых, как бы, семьи погибших, все ждали наконец-то ответа. То есть будет ли кто-то наказан, найдут ли кого-то. Ну, я рад, что действительно уже какая-то работа проведена, есть какие-то результаты. Пусть даже, говоря, найдены исполнители. Ну, очень бы хотелось посмотреть им в глаза, и еще больше хотелось бы увидеть людей, которые давали эти приказы. Дабы действительно они были пусть позже, пусть не сейчас, но будут задержаны и пристанут перед судом. Это бы очень хотелось. И я очень хочу увидеть лица этих людей, дабы они посмотрели на нас. То есть я, по-моему, не произвожу впечатление маргинала или Люмпена, да, или как там говорят, там, бродяг, которые пришли на Майдан, бездельники. То есть, которые дабы там стояли, безработные люди или еще что-то. Да, действительно, я пришел проявить свою гражданскую позицию. Я находился там практически с первого дня до последнего. И ушел я туда не по своей воле, по ранению. Я на данный момент то есть я доволен результатами. Ну, их как бы они не, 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 не окончены. еще. Есть очень хотелось бы если увидеть тех людей, которые подписывали приказы, если действительно есть письменное подтверждение. То есть, устный приказ это устный приказ, но и выполнять такого рода приказ устный это я не знаю, над каким человеком быть. Откровенный расстрел это было как в Тире, это было в сафари. Потому что я находился действительно там, где сейчас установлен крест, где поставлен церковь, где полегло больше всего людей, там я был ранен. Ну, кто там не был, тому не понять эту, этих эмоций, этой боли. Потому что просто там я лично клянусь, там не было ни одного человека с оружием. Никого не было там с оружием. Люди прятались, уже никто не продвигался вперед, уже никто там не бежал. Прятались за деревьями, за клумбами, их целенаправленно, методично расстреливали. Там были, то есть по звукам, это были выстрелы и автоматы одиночные, и винтовки. И это, это, не, это даже не охота, это просто отстрел в Киеве. Я бы очень хотел видеть этих людей.